Температура воздуха в Акмолинской области составит от 30 до 35 градусов. Синоптики прогнозируют, что жара продлится 2 дня, горячий воздух придет со стороны Ирана. Однако в выходные дни ожидаются дожди с грозами и порывистым ветром. Неустойчивая атмосфера связана с приувлажненной почвой. Из-за испарения осадков образуются облака. В связи с этим в Акмолинской области проливаются дожди. Для того, чтобы замкнутый круг прервался, горячий воздух должен просушить почву примерно неделю. Уже в субботу ожидается понижение температуры до 22-27 тепла. Дневные часы. Из-за неустойчивости атмосферы в пятницу, субботу местами пройдут дожди. Прогремят грозы, ожидается усиление ветра. В дневные часы при грозе возможны порывы ветра до 23-28 метров в секунду.